Как всегда и приятно порадуют своими выступлениями конкурсанты из города Энергодар. Снова и снова мы будем восхищаться талантами Михайловского района. Приветствуем участников конкурсной программы Запорожского района. И, конечно же, мы с большим нетерпением будем Всем участникам фестиваля мы искренне желаем удачи, творческого вдохновения и веры в победу. И пусть вам обязательно повезет. Конечно, кому-то повезет больше, кому-то меньше. Ведь прежде всего этот фестиваль корпус. А корпусная программа предполагает победителей. А вот кто сегодня будет в числе победителей, определяют люди, кому сегодня выпала честь оценивать выступления молодых талантов. Дорогие друзья, пришло время познакомиться с нашим председатель жюри, заслуженный работник культуры Украины Артемий Владимир Евгеньевич. Главный специалист управления по делам семьи, молодежи и спорта Запорожской областной государственной администрации Перун Ольга Николаевна. Лауреат международных и всеукраинских конкурсов Ан. чемпион мира, четырехкратный чемпион Украины по современным танцам, участники шоу Танси, Виктор Девято. Свук-режиссер Запорожского государственного цирка Павел Кирисенко. Арак Хороши. Аплодисменты жури и всем участникам фестиваля. Областной молодежный фестиваль Зореба, -э ровесник нашей независимой Украины все эти годы бессмертным директором фестиваля является Артемий Владимир Евгеньевич, известный маэстро запорожского шоу-бизнеса, вырастивший и воспитавший ни одно ныне заслуженного артиста Украины. Под ваши аплодисменты мы приглашаем на сцену Владимира Евгеньевича. Спасибо за аплодисменты, поэтому разрешите отборочный тур. аплодисменты. Вот. Объявить открыто. И хотелось бы, чтобы артисты, которые сейчас будут выступать перед нами, показали себя очень хорошо и достойно. Спасибо, добрый путь. Спасибо, Валерий через несколько минут начнется конкурсная программа. Мы хотим пожелать участникам удачи и поприветствовать творческим подарком. На сцене студенческий театр «Шаг вперед» Васильевского колледжа Таврического государственного агротехнологического университета. Театр теней сотворения мира.